31 августа 2023 год. Сегодня у меня годовщина свадьбы, у жены тоже. Поздравляю. Совпало тут у нас с тобой, Танюшка. 22 года. Catch 22, уловка 22, Джозефа Хеллера, 100%. Афоризмы поэтому посвящены сегодня браку. Приятно завершать день с чувством выполненного долга. Особенно, если долг был супружеский. Первый афоризм. Крепость брака, как и коньяка, зависит от выдержки. Второй афоризм. Брак заключен, теперь я в заключении. Если сунуть нос куда не следует, можно внезапно обнаружить, что семейный очаг нарисован на холсте. Брак это когда все... Брак это когда люди сносят все тягости и горести друг другу. Там еще есть хорошие супруги без крыши, если у них один пол. Но это, конечно, нас с тобой не касается, и слава Богу. Ну, в общем, с годовщиной.